такая парилка просто. Чтобы вы понимали, вот это другая страна и все максимально по-другому. Горы это прям как в Сочи. Вообще полностью другая страна с первых минут. Пиза. Смотрите, тут даже елки другие, то есть у нас же они более высокие. Здесь, конечно, их пообрезали, но сам вид. Нет, знаете, прям серьезно, 3 минуты прошел. Ну прям настолько другая полностью атмосфера. То есть вообще полностью другая архитектура. И от этого не менее клево. Даже звонить можно. Они где-то есть еще такие будки. Смотрите, какая заправка просто миниатюрная. Вот сейчас шел, думал, почему все в основном по левой стороне вот по этой ходят. Никто не идет по правой стороне. И прошел в пару минут, я понял, потому что там солнце. Смотрите, какое местечко, река. Какие виды на дома. Для меня Пиза оказалась, ну, прям очень красивой. Опять же, возможно, сработало как в Бельгии, то есть я никогда в таких местах не был. И эти все улочки, это вот все так очень колоритно просто смотрится, это очень клево. Пиза действительно маленький, то есть я вот пешком хожу и можно до конца города, наверное, дойти через 30 минут. Цена, смотрите. Ну, знаете, с этого боку не такая кривая. То есть она как бы кривая. Ну, хотя не, ну кривая. Смотрите, все как под башней. Под башней с другой стороны располагаются травки. Парковка для лошадей. Ну где еще может она быть? Тут такие красивые порции мороженого дают люди. Прям. Смотрите, что растет. Никогда вживую не видел. И прям вот все вот видите здесь. Прикольно, яблоко. Но не с дерева, я его купил. Автобусы на наши похожи. Разница очень минимальная. По-моему, уже по звуку можно догадаться, где я. Знакомьтесь, Средиземное море. Средиземное море, ребята. Смотрите, короче, пляж. Я выехал за город, тут есть такой небольшой. Тут Средиземное море. Висят флаги, я не знаю, что это значит. Может, конечно, просто так, но, возможно, это как поделено на зоны. То есть, может, если кто-то с одной территории, то, ну, может, он как-то проще ориентироваться, там, под французский флаг, либо под британский. Смотрите, кстати, тоже на есть душик и волейбольная площадка. Ну, там для детей, типа, ну, был вход, откуда я зашел, собственно. Вот тут, кстати, главный вокзал Пизы, железнодорожный. Кресла и поезда. Возможно, это региональные, то есть. Я, собственно, в Риме. Блин, ну сколько просто мозг. И самое главное, тепло. То есть я иду в мастерке, но я просто... Потому что в поезде было холодно, я пока не снимаю. И сейчас уже 10:30 и 11:30 по московскому или минскому времени. Реально без мастерки вообще ни капельки не холодно. Смотрите, какая уличка. Что-то работает. Видите, вот эта полоса, то есть отдельно одна. Вот еще одна, на которой вроде как никого нет, и еще одна. Вот эта, которая по центру, это полоса для транспорта. Мой автобус такой, мне надо в другую сторону такой же. Я надеюсь, я не ошибся стороной. Все-таки, в любой стране люди помогают. Потому что я зашел в автобус, думал, что можно купить у водителя билет. Оказалось, что нельзя. Точнее, нет возможности такой. И я обратился просто к человеку, который рядом стоял. Он говорил по-английски, спросил про билет, он говорит, можно купить только в определенных местах. А я говорю, здесь нет. Он такой, подождите, у меня, по-моему, есть билет. Блин, я думал, мне бесплатно его даст. Но он, просто его предложил, то есть. Я заселился, хозяйка все объяснила, очень мило. То есть, смотрите, такая комнатка. Эти круассаны. Вот эта вот штучка. И вот эта вот полка. Это все для гостей. То есть, бесплатная еда.
Доброе утро, в общем, смотрите вид. Сейчас покажу. When the wolf comes out tonight.